Отопительная воздухогрейная печь-камин фирмы Duval. Данная модель мощностью 7 кВт имеет загрузку топлива как спереди, так и сверху. Это ее ключевая особенность. То есть в данном случае дымоход расположение заднее имеет в большинстве моделей сверху, а здесь дымоход расположили сзади. Таким образом дали возможность получить загрузку верхнего типа. То есть имеется дополнительная чугунная дверка со смотровым глазком, откуда мы можем удобно загрузить полено вниз. Внутри, обратите внимание, огромная объемная топка, и внутри она усилена термостойкой цеглой, которая сохраняет тепло и увеличивает длительность горения. Корпус изготовлен из высококачественного турецкого чугуна, эмалированного, покрашенного в коричневый цвет. Широкое панорамное стекло дает возможность контролировать, как происходит горение. То есть вы получаете не только тепло, обогрев помещения, а и эстетическое удовольствие от самого процесса. Шикарное изделие в наличии у компании «Тепло без газа».